Подойди, я покажу тебе суд над великою блудницею, сидящую на водах многих. С нею блудодействовали цари земные, и вином ее блудодеяния упивались живущие на земле. И повел меня в духе в пустыню, и я увидел жену, сидящую на звере багряном, преисполненном именами богохульными, 7 головами и 10 рогами. И жена облечена была в порфиру и багряницу, украшена золотом, драгоценными камнями и жемчугом, и держала золотую чашу в руке своей, наполненную мерзостями и нечистотою блудодейства ее, и на челе ее написано имя тайно: Вавилон Великой, мать блудницам и мерзостям земным. Я видел, что жена упоена была кровью святых и кровью свидетелей Иисусовых, и, видя ее, дивился удивлением великим. И сказал мне ангел: что ты дивишься? Я скажу тебе тайну жены сей и зверя, носящего ее, имеющего 7 голов и 10 рогов. Зверь, которого ты видел, был и нет его, и выйдет из бездны и пойдет в погибель. И удивятся те из живущих на земле, имена которых не вписаны в книгу жизни от начала мира, видя, что зверь был, и нет его, и явится. Здесь ум, имеющий мудрость. 7 голов — суть 7 гор, на которых сидит жена, и 7 царей, из которых 5 пали, один есть, а другой еще не пришел, и когда придет, недолго ему быть. И зверь, который был и которого нет, есть 8, и из числа 7, и пойдет в погибель. И 10 рогов, которые ты видел, суть 10 царей, которые еще не получили царства, но примут власть со зверем, как цари на 1 час. Они имеют одни мысли и передадут силу и власть свою зверю. Они будут вести брань с агнцем, и агнец победит их, ибо он есть Господь господствующих и Царь царей, и те, которые с ним, суть званные и избранные и верные. И говорит мне: воды, которые ты видел, где сидит блудница, суть люди и народы и племена и языки, и 10 рогов, которые ты видел на звере, сии возненавидят блудницу, и разорят ее, и обнажат, и плоть ее съедят, и сожгут ее в огне, потому что Бог положил им на сердце исполнить волю Его. Нет надобности долго наблюдать за Путиным в частности и россиянами в целом, чтобы прийти к следующему вопросу. Что можно обсуждать с этим человеком и этими людьми? Путин и его окружение совершенно неадекватны. Данные люди безмозглые, и такие мои слова в их адрес не являются вовсе ни сатирической аллегорией, ни, тем более, стремлением задеть их демонстративным хамством, а представляют собой голый до безобразия факт. Всякий раз, когда я высказываюсь в сторону указанных лиц в ругательных тонах,
Такое поведение с моей стороны является ничем иным, как всплеском возмущения, а не хамством. Ибо оно, такое мое поведение, есть ответная реакция на вопиющий произвол, царящий вокруг, и ничем кроме этого. Доказательством тому служит то обстоятельство, что в обыденной жизни я по возможности стараюсь не задевать людей, дабы избежать враждебности в моем быту. Одним словом, я не ищу ни с кем специально ссоры, дабы искусственно создать подлинную вражду. И в этом моя отличительная черта от большинства россиян. У всех персон, то есть Путина и иже с ним, реально нет мозга. О чем бы и с кем бы он не разговаривали, все у них всегда сводится к одному непоколебимому постулату, который в реальности является пустулатом, который звучит следующим образом. Какую бы глупость мы ни делали, мы всегда в выигрыше, а все прочие в проигрыше. Прежде чем продолжить на фоне всей той никчемной говорильни, охватившей всю и без того демагогическую Россию, спешу сразу внести ясность. У меня нет ни малейшего желания завоевывать, покорять или порабощать россиян. Тем паче меня отнюдь не вдохновляет идея переделать русский национальный код или перепаять паутину микросхемы российского мозга, как они на это себе фантазируют. А если быть до конца откровенным, то 100 лет бы я не видел ни их идентифицирующего кода, ничего иного другого, лишь бы только они его не выпускали за пределы своего внутреннего пространства. Вы спросите, так что же тебе нужно? Для меня равносильно важно не только то, что я хочу, но и то, что вы хотите от меня, и в частности, с какой целью вы интересуетесь моими желаниями. Уж не для того ли, чтобы успешно подобрать приманку для мышеловки? То, что мне нужно, я сам знаю, и, как показывает складывающаяся действительность, очень даже может быть, что добьюсь желаемого весьма в неотдаленном будущем. Скажу россиянам только одно по данному поводу. Не знаю, кому да как, но лично мне ваш генетический код ни даром не нать, ни за деньги не нать. Я не живу одной мыслью о том, как бы России сделать по возможности наиболее хуже. Не в моих правилах опускаться до пакости, ибо я ищу своего блага, а не чужого вреда. В то же самое время с горечью осознаю, что чем больше у современной России возможностей, тем активнее россияне станут мне вредить. Поэтому, и только поэтому, я неустанно прикладываю трудолюбивые усилия к тому, чтобы возможности КГБшинской России уменьшились, и чем скорее эти возможности таят, тем благоприятнее я ситуацию для себя оцениваю. В психически-интеллектуальной и физической монаде России прошлых веков к сегодняшнему дню изменилось только одно. Прежде люди обманывали друг друга и через это косвенно обманывали себя, когда ошибочно полагали, что удачно их ложь приносит им пользу. Нет, всякая ложь, даже та, которая будто бы принесла кажущуюся прибыль лицемеру,
в действительности никакой пользы никому не приносит. Теперь же, когда России вообще никто не то что не верит, но даже слушать ее ни в чем не желает, вместо того, чтобы задуматься о причинах и возможных последствиях этих причин, россияне еще крепче зажмурили веки, предварительно смазав их клеем своей глупости, а потом закупорили уши. Позаботившись о себе таким манером, россияне теперь с десятикратной силой убеждают уже самих себя в собственной лжи, от которой твердо и категорически отказались все остальные. У меня нет даже самого легкого сомнения в том, что путиновский режим продержится максимум до весны 2015 года. Единственное, о чем можно теоретически поразмыслить в данной оказии, это о том, в какую форму облачить себя процедура отлучения его от власти. Здесь может быть только два варианта, на мой взгляд. Либо его выдавят, либо его вышибут. Сегодня прикормленные Путиным, а точнее перекормленные им и оттого разжиревшие шавки пытаются изображать из себя какое-то монолитное единство, чем смешат даже самих себя. Потому что при этой своей пропитанной героическим патриотизмом возне сии супермены и супергерлзы напоминают кур, столпившихся поутру у выхода из курятника, которые в мгновение ока, едва только дверь откроется, ринутся, перепрыгивая через головы друг друга в ту сторону, где вчера вечером они перед уходом на покой откопали своего последнего червяка. И это сходство настолько разительно, что приходится встряхнуть головой, чтобы сбросить визуальное наваждение. Обратите внимание и постарайтесь при этом сосредоточиться. Еще вчера малейшая нестыковка со стороны внешнего мира с самодурством московско-кремлевских бесов выворачивала их физиономии в злобной гримасе, и они с пылом печи на ракетной тяге устремлялись показывать всему миру Кузькину мать. Теперь же компоновка и построение типажной композиции настенной росписи московского Кремля вырисовывается совершенно в другую тематику декоративной живописи с элементом плоского рельефа, плавно переходящего в гравюру гвоздем на двери общественного туалета. Одним словом, Путин сдулся, и все они сдулись. Без сомнения, сии герои нашего времени будут продолжать героически и стойко тужиться, пытаясь выдавить из себя через задний проход бриллиантовые росписи. Ведь они твердо верят, что испражняются не дерьмом, а манной небесной. И если такое сравнение является богохульством, то только с их стороны, ибо они делают то, что у меня перед глазами, а я только лишь передаю то, что вижу. Так вот, они старательно будут сокращать свои мышцы, напрягая их вокруг длинной кишки с тем, чтобы создать ажиотаж для торговли своим «бесценным» в кавычках товаром, которые они единственно и способны выдавить из себя на прилавок в качестве торгового предложения. Как вы сами догадались, речь идет о дерьме. Одним словом, эти люди не пойдут на дальнейшее обострение конфронтации с Западом, даже при наличии в них понимания, что то, что они уже натворили на сегодняшний день, им с рук просто так не сойдет.
Их сдерживает вовсе не совесть, как мы все понимаем, ибо того, чего у них отродясь не было и быть не может, не в состоянии внутренне на них воздействовать. Их с каждым днем все увеличивающееся миролюбие обусловлено в первую очередь паническим страхом, а во вторую надеждой откупиться. И такие их надежды откупиться единственное в их мысленном процессе, что более или менее сопоставимо с реальным положением дел. Подобный откупительный сценарий, в принципе, более чем уверенно вырисовывается своим осанистым силуэтом на горизонте событий, но только в отношении тех лиц из красноперых, которые осторожность ценили выше бахвальной бравады и пустозвонной джигитовки. Разумеется, в данную песочницу вольно отпущенных откупщиков не пустят тех людей из окружения Путина, которые изначально самим КГБ отбирались как бросовый материал. Их не пустят, даже если эти люди будут держать в руках самые яркие и соблазнительные игрушки. Я имею в виду типажей наподобие Кадырова. Сей герой России настолько глуп, что думает, будто достаточно обвешать себя полумесяцами и звездами, словно бы он звездочет из анимационных фильмов, а не политик светского государства, и объявить себя пехотинцем Путина для того, чтобы всецело разнуздаться и творить любой беспредел, какой ему песчаная буря в пустую голову надует. Если у Путина такая пехота, то остается только предполагать, насколько омерзительно обстоит дело с его кавалерией, а также размышлять о том, какое количество радости нам принесет эта конная гвардия Путина на своих цокающих копытах. Безусловно, самые хитрые и изворотливые из путиновской гвардии попытаются ускользнуть, и некоторым это, скорее всего, удастся, что мне совсем не нравится, ибо в них я вижу наибольшую опасность, и именно их желал бы узреть на скамье подсудимых значительно раньше, чем на ее скамьи отполированную штанами поверхность опустит свои рыхлые, округлые, женоподобные ляжки дурачок Кадыров. Ведь Кадыров и ему подобные полководцы, в кавычках, самостоятельно не смогли бы совершить ни одного из тех злодейств, которые сделают для них невозможным переход через Сират, коим сии обезумевшие лицемеры пугают всех, вместо того, чтобы бояться данное испытание самим. И раз уж я коснулся данной темы, то отмечу лично от себя. Я в равной мере ничего не ведаю ни о том, существует ли, ни о том, не существует ли испытания проходом по Сират над гиеной огненной, поэтому не говорю ни да, ни нет. Я отдаю себе отчет, что едва только плотина выстроена из нагромождения мусора, намытого из кабинетов КГБ и пережитков советской системы, прорвется, то на меня свалится огромная вереница совершенно новых задач и проблем, никак не связанных с моим нынешним противостоянием с КГБ. О тех жизненных обстоятельствах, которые налягут на меня всем своим грузным весом в грядущем, я на сегодняшний день имею самое смутное представление. Впрочем, не о том сейчас речь. Особое раздражение, граничащее с брезгливостью, возникло у меня в последнее время в адрес так называемых либеральных интеллигентов Москвы.
Я их для себя самого маркирую под определением «так называемые», потому что никакие они не либералы и тем более не интеллигенты, и никогда онными не являлись. Эти кукушки, откладывающие повсеместно свои яйца, выдавая их за чужие, едва почувствовав, что Путин одним из них более не опасен, а прочим уже мало полезен, начинают пытаться вести свою блядскую игру, вложенную в два основных песенных мотива. Первое. Неумело внушая мысль, что Западу нельзя злить русского медведя в лице Путина, потому что, загнанный в угол, он способен пойти на самые крайние меры. Второе. Любят приводить библейскую притчу о блуднице, приведенную Иисусу на суд, пытаясь поставить его, как казалось злопыхателям, в безвыходное положение. Относительно первого я скажу так. На какие бы крайние меры не решился Путин, мы при любом раскладе ему уши скрутим, обломаем рога и копыта, а если после этого не угомонится, то позвоночник вырвем. Что до ссылок на Иисуса и его речи о том, кто бросит первый камень, то речь там шла о тех грехах, которые возникают из физической слабости человека, прелюбодеяний и прочих, которые, будучи безусловными пороками, тем не менее могут быть искуплены и обладают бытовой распространенностью. Касательно же тех зверств, которые совершались и совершаются сатанистами из КГБ, то в этом случае мы столкнулись с настоящим демонизмом, изуверством, порожденным одержимостью бесами, из ряда вон выходящей ненависти ко всему живому. Одним словом, нельзя ставить на равновесную чашу весов грехопадения блудницы и сатанинскую одержимость КГБ. Однако, к чему бы московские либералы вдруг стали оберегать того самого Путина, на плешивую голову которого еще вчера призывали проклятия всеми карами египетскими? Зачем же это вдруг стало нужно сим поборникам демократии его защищать? А потребность ее им для того, чтобы сегодня, когда Путин растерял все свои зубы, сделать из него свою игрушку и возглавить деликатную в кавычках борьбу против него самого, снимая втихаря все сливки с молока, к производству которого они вообще никакого отношения не имеют. Ги де Мопассан в одной из своих новелл более чем точно применил термин к подобной породе политических деятелей «l'opposition bienveillante» – доброжелательная оппозиция, то есть та оппозиция, которая всеми силами стоит за сохранение политического режима, а корчит из себя оппозицию лишь с тем, чтобы понудить власть поделиться с оппозицией благами, материальными благами. Такая ситуация – это проявление еще одной формы паразитизма, когда люди стремятся только лишь получить возможность давить на власть с целью вымогательства, но ни в коем случае не ради того, чтобы взять власть в свои руки. То есть, такие псевдооппозиционеры стремятся приобрести через власть привилегии, не принимая на себя ответственности и риски, с которыми всегда сопряжена всякая власть. Более того, вся бравада и взбалмошная джигитовка, которые устраивают сии политические клоуны, очень вредоносна, потому что данные, с позволения сказать, оппозиционеры не обладают никакой возможностью сопротивляться КГБ, на что без всяких напускных цинических дымовых завес указали последние 14 лет. И Путин пал совсем не потому, что московские либералы его свалили. И вместе с тем они стремятся сосать
Эти либералы стремятся сосать молоко у двух маток, то есть заигрывать с демократическими силами, дабы те защитили их от бесовской одержимости красноперых, и одновременно заискивать перед деспотией КГБ, дабы выклянчить или выудить у тех материальную долю от природных ресурсов России. Это не просто стяжательство, это совершенно бездумное стяжательство, порожденное той алчностью, которая толкает мышь лезть в мышеловку, невзирая на то, что рядом валяются уже прежде сработавшие аналогичные ловушки с погибшими в них мышами. В связи со всем вышеизложенным мой мозг, который, к счастью, продолжает функционировать в рабочем состоянии наперекор внешним воздействиям, выложил передо мной из моей памяти целую серию эпизодов, в которых мужчины ведут себя противоречиво. Так они, словно кобеля за сучкой, бегают за женщинами легкими напередок, а потом, получив от нее желаемое, начинают показывать брезгливость в том, что не разговаривают с ней или отказываются принимать что-либо из ее рук. Это вовсе не потому, что сии мужчины стремятся скрыть свой произошедший с ней плотно прилегающий в проникновении контакт, ибо они не делают из данного деяния секрета, а напротив бахвалятся им, словно великим достижением, преувеличивая за многократ произведенный ими на женщину эретический эффект. Такие мужчины подобным поведением хотят продемонстрировать, будто они настолько величественны, что не могут опуститься до контактов с презренными блядями. Я не оправдываю женщин этой категории, но мужчины, о коих зашло обсуждение, еще большие ничтожества. Я хочу им сказать следующее. Если вам было и есть не западло свою запылившуюся в чулане кочерышку полоскать в кислотах, выделяемых влагалищем блудниц, то более чем странно, когда вы после этого брезгуете прикоснуться к их ладони своими пальцами. На бюджет России, хочу подчеркнуть еще раз, снижение цен на нефть не влияет.